когда я вернусь. Ты не смейся, когда я вернусь, когда пробегу, не касаясь земли, по февральскому снегу, по еле заметному следу к теплу и ночлегу, и, вздрогнув от счастья, на птичий твой зов оглянусь, когда я вернусь. Прямо думал я одно, быть бы живу. Прямо думал, до нутра просолюся. Ну, мотались мы тогда по Алжиру с делегацией ЦК профсоюзов. Ну, речи, встречи, то да сё. Кроем НАТО. Ну, в конец, оголодал я, мотаясь. Мне ж лягушек ихных на дух не надо. Я им, сукиным детям, не китаец. Не, ну тут и мало, сам раз сам окосел бы. Не до жиру, говорю, быть бы живу. И одно мое спасение — консервы, что мне Дарья в чемодан положила. Но случилось, что она с переляку положила мне одну лишь салаку. И вот в отеле их засратом, в паласе, запираюсь, как стемнеет, в палате, помолюсь, как говорится, Аллаху и рубаю в маринаде салаку. А на утро я от жажды мычу. И хоть ты воду мне давай, а хоть мочу. Ну, не вынес я, и как-то под вечер не стерпел, и очутился в продмаге. Не, ну я ж не лысый, мать их так, я ж не вечен, я могу и помереть с той салаки. И вот стою я прямо злой, как малюта. То мне зябко с пинжаки, а то мне жарко. Хаш, дерьмовая, а все же валюта. Все же тратить исключительно жалко. Ну, беру я шей-то вроде закуски за худаленькую баночку с краю. Ну, написано на ей не по-русски. А по-ихному я плохо читаю. Ну, подхожу я тут к одной сеньорите. Извините, мол, комбьен, битьте, дрите, подскажите. Уж не с мясом ли банка? Ну, она в ответ кивает, засранка. И пошел я, как без памяти, к кассе. И очнулся на паласе, в паласе. И вот на койке я сижу нагишом и орудую консервным ножом. И до самого рассветного часа матерился я в ту ночь, как собака. Оказалось, в этой банке не мясо. Оказалось, в этой банке салака. И на, и где-нибудь в Бразилии маде, ну, написано ж внизу на наклейке, дескать, маде в СССР. В Ленинграде. В маринаде. Рубь 4 копейки. Нет, ребята, надо ездить поближе. Не на край расперемать его света. Не, ну мы же МХАДам помогаем. И мы же пропадаем, как клопы через это. Ну я-то думал, как-никак заграница. Думал, память как-никак захоронится. А выходит, что они, голодранцы, понимают так, что мы иностранцы. И вся жизнь их заграничная лажа. Даже хуже, извините, чем наша. Я в Господа не верую. Ну, так, на всякий случай. Навел, конечно, справки, откуда, как и что. Оказывается, он всеведущий, поскольку вездесущий. И всемогущий. Даже то, что никто. А я-то думал, я один такой. Выходит,
У меня есть конкурент. А это значит под вопросом мой авторитет, процент и дивиденд. Я брякнул Серафиму, тот брякнул Херувиму. Есть у меня знакомые среди высоких сфер. И вот вблизи Эдема не местность, а поэма. Господь ко мне явился. А я такой говорю: «Sit down, сэр». А сам-то вижу, был один такой. Вот только я фамилию забыл. Не то Лев Швейцер, не то Альберт Толстой. По дефициту он не проходил. Ну, здравствуй, говорит Федор, гляжу, ты духом бодр. Да грех, говорю, жалится. Ведь у меня есть все. И тело в полном здравии, и в голове сознание, причем его все время определяет бытие. Ну как же, говорит, все есть, а как же честь да совесть? Я думаю, он шутит. Нет, смотрит не шутя. Да я говорю, вы сами гляньте во всеобщем прескуранте. Не значится, о господи, такие запчастя. Штанишечки, пожалуйста, покрышечки, пожалуйста. А чтобы честь да совесть, так уж чего-чего. А этого не просят, видать, давно не носят. А раз чё не носят, значит, можно без того. Ну как же, говорит Федор, а душа? Мой негасимый свет, бесценный дар. Душа, говорю. О, Господи. Грешна. Душонка, прямо скажем, не товар. И дерзок, и некроткая, и обижал сироткая, и походи, и нехотя гасил негасимый свет. Ну, Господи, что ж поделаешь? Во что же тут поверуешь, когда кругом материя? А вас извиняюсь. Нет. А он глядит, глядит во все глаза. Глядит, ни слова больше не изрек. И вот я вижу, катится слеза. Я подобрал и спрятал в пузырек. И вот я снова в родном лесу. Ко мне соседи, ко мне друзья. Кто больше даст за чистую слезу, которую Бог пролил за меня. Я вышел ростом и лицом, спасибо матери с отцом. С людьми в ладу не помыкал, не понукал. Спины не гнул, прямым ходил, и в ус не дул, и жил, как жил. И голове своей руками помогал. Бродяжил и пришел домой уже с годами за спиной. Висят года на мне, не бросить, не продать. Но на начальника попал, который бойко вербовал и за Урал машины стал перегонять. Дорога в дороге масс, который по уши увяз. В кабине тьма, напарник третий час молчит. Хоть бы кричал, аж зло берет. Назад 500, 500 вперед. Сигналим зря, пурга, и некому помочь. Мы оба знали про маршрут, что этот масс на стройках ждут. А наше дело сел, поехал, ночь, полночь. Ну надо ж так, под Новый год. Назад 500, 500 вперед. Сигналим зря, пурга, и некому помочь. Глуши мотор, он говорит,
Пусть этот мас огнем горит. Вот, мол, видишь сам, тут больше нечего ловить. Мол, видишь сам, кругом 500, и к ночи точно занесет. Так заровняет, что не надо хоронить. Я отвечаю, не конюч. А он за гаечный за ключ и волком смотрит. Он вообще бывает крут. И понял я, кругом 500, и кто кого переживет, тот и докажет, кто был прав, когда припрут. Он был мне больше, чем родня, он ел с ладони у меня, а тут глядит глаза, и холодно спине. И понял я, кругом 500, и кто там после разберет, что он забыл, кто я ему и кто он мне. Ну и он ушел куда-то в бок, я отпустил, а сам прилег. Мне снился сон про наш веселый наворот, что будто вновь кругом 500. Ищу я выход из ворот, но нет его, есть только вход, и то не тот. Конец простой, пришел тягач, и там был трос, и там был врач. И мас попал, куда положено ему, и он пришел. Трясется весь. А там опять далекий рейс. Я зла не помню. Я опять его возьму. Вспоминаю лето в Кракове. Есть, мол, в памяти заначки. Да чего ж все одинаково? Да чего же все иначе? Голубиные и галочьи переулки, перекрестки облетают песни Галича, а Куджавы и Высоцкого облетают песни Галича, а Куджавы и Высоцкого. Вспоминаю лето в Кракове. Не кичиться бы гражданством, повиниться перед Прагою, преклониться перед Гданьском. Нечего ответить мальчикам, по-москальски, по-московски. Нас терпели ради Галича, а Куджавы и Высоцкого. Нас терпели ради Галича, а Куджавы и Высоцкого. Вспоминаю лето в Кракове. Не пришлось бы молодым нам так же честь свою оплакивать перед Киевом и Крымом. Не сумеете вы, соколы и поборники державы, оправдаться без Высоцкого, Галича и Окуджавы. Оправдаться без Высоцкого, Галича и Окуджавы. Сотрем с твоего дивана. Мальчик мой, давай мы закатим пир верным твоим солдатикам оловянным. Все так невинно в детской твоей игре. Просто не видно капелек на ковре. Мальчик мой, давай разорим буфет, горы сластей ухлопаем на леченье, станут бинтами фантики от конфет, станут лекарством яблоки и печенье тем, кто печален, и всем, кто устал в бою. Пересчитай, а все ли еще в строю? Спи, малыш, мальчик мой, взгляни на своих бойцов, самых своих свирепых и самых робких. Как же им страшно друг дружке стрелять в лицо, если они братва из одной коробки.
учили, упавшему помоги. Как им понять, что завтра они враги? Спи, малыш, во тьме не спят фонари. Пусть тебе снятся сны, где герои не плачут. Боги войны поладили до зари. Капельки олова тускло во тьме маячат. Все мне мерещится в дальних домах огни. Там оловянные вдовы живут одни. Спасибо.